и вы на канале френк 2004 и да кому интересно это видео оставайтесь со мной и в этом видео это опять очередное видео на моем канале также напоминаю о конкурсе который проводится до 20 прямо сегодня уже 16 так что успевайте за конкурс и да кому-то если что-то не нравится могу изменить можно 25 -го. вы только напишите в комментариях и я изменю в конкурсе все ясно сказано посмотрите обязательно кому интересно Сразу говорю, этот конкурс на подписку. Там три места, но остальное вы все увидите на моем канале. Хочу сказать, что сегодня, наверное, будет очень мало. У меня очень много уроков. Огромное спасибо Налу Вареньку Придейна, что она наконец-таки послушала мой совет. Думаю, что ты меня сейчас посмотришь. Вот, я тебя люблю. Очень много подписчиков. И не забывай выкладывать очень много видео. Спасибо моим дорогим подписчикам. Очень люблю. На моем канале уже собралось 17 подписчик. Очень рада. Огромное вам спасибо, что вы у меня. Очень нравится сниматься на ютубе. И кому интересно про меня больше узнать или какие-нибудь вопросы, пишите в комментариях. Я даже не ожидала, что у меня такое будет количество, так как это просто... Что у меня еще можете находить? Ме. Кроме ютуба. Также вы меня можете находить в Google Плюс аккаунт. Там я называюсь Фрэнки 2000. Меня ВКонтакте нету, поэтому сразу не смотрите меня там. Кому интересно мое полное имя и фамилия, меня зовут Шумайлова Екатерина. В принципе, в видеознакомстве я это уже говорила. Спасибо, что в одном из видео... У меня уже 42 просмотра. Такая Кому интересно много разных видео, там, грунтур, влоги и так далее, напишите в комментариях. Я думаю. Ну что ж, а также не забывайте участвовать опять же в моем конкурсе. вас очень люблю, честно. Спасибо вам огромное за 17 под. И кстати... Когда мне наберется 25 подписчиков, я сниму конкурс. Да, да, да. Очередной конкурс, когда будет 25 подписчиков. Спасибо за просмотр. Кому понравилось это видео, ставь лайк под этим видео. Пиши комментарий. И подписывайся на мой канал. Фрэнки и 1000». Ну, на этом я хотела вам все сказать. Всем бай-бай.